Исламский информационно-образовательный портал Azan.ru представляет цикл уроков по книге «Сиар А'лям ан-Нубаля. Биографии великих ученых» имама Мухаммада ибн Ахмада ад-Дахаби, рахимахуллах. Урок 69. Абу Килаба. Продолжаем читать Сир Алям Нубаля. У нас следующая личность Абу Килаба. Говорит имам Дахаби, рахимахуллах, Абу Килаба, Абдулла ибн Зейд, ибн Амр, ибн Ау Амир, ибн Натиль, ибн Малик. Аль-имам, шейхул ислам, Абу Килаба, аль-Джарми, аль-Басри. Ваджармун батнун мин аль-Хафи ибн Куда'a. То есть это аль-Джарми, это род от Хафи ибн Куда'a. Кадима Шама ванката'a бидария. Значит, он прибыл в Шам и остался в Дария. Вама алимту мата вулида. И я не знаю, говорит Дахби, когда он родился. Соответственно, это большой очень рави, имам Ахлю Шам, значит, большой алим. Хаддаса ан Сабит ибн ад-Дахак фил кутуби куллиха. От Сабита ибн ад-Дахака во всех книгах передается его хадисы. Ван Анасин кадалик. Также его хадис от Анаса. Это обычно он от Анаса передает, это известные его риваяты. Валик ва Малик ибн аль-Хуайрис. Ван Хузайфата и от Хузайфы фи сунани Аби Дауд. Валям яльхакху сунан Абу Дауд. И он не встретил его. Соответственно, это риваят Мурсаль. Ва Самурат ибн Джундуб фи сунани Насаи. Хадис от Самура передается, Килаба передает сунан Насаи. У Абдилля ибн Аббас фи сунани Тирмизи. От Абдулла ибн Аббаса в сунан Тирмизи передается от него хадис. У Амбаса ибн Саид ибн аль-Ас фи Бухари ва Муслим. От Амбаса в Бухари и Муслиме от него хадисы передаются. У Ан Захдам ибн Мударриб у Аммихи от своего дяди Аби аль-Мухаллаб аль-Джарми, который тоже был джармитом. То есть это как обозначение племени его происхождения. Вабиль Аш'ас ас-Сан'ани, у Аби Хурейрата фи сунани Насаи. То есть от Абу Хурейры его хадисы есть сунан Насаи. ومعاذ العدوية وزينب بنت أم السلم وعائشة الكبرى, то есть Аиша, изначально Аиша, в Муслиме, Тирмизи и Насаи. У Муавия фи Аби Дауд ва Насаи. От Муавия он передает риваяты в Абу Дауде и Насаи. У Амр ибн Салима аль-Джарми фи Бухари ва Сунани Насаи. То есть это от Амр ибн Салима аль-Джарми, хадис его в Бухари и Сунан Насаи. У Ну'ман ибн Башир фи Аби Дауд ва Насаи Вабни Маджа. От Ну'ман ибн Башира Абу Килаба передает и в Абу Дауд, и Насаи, и Ибн Маджа. Ва Кабис ибн Махарик фи Аби Дауд ва Насаи. Ва ан Халикин сивахум. И от других передатчиков он также передает. Ва хуа юдаллис, он иногда делает тадлис. То есть передает от современников, от которых он что-то слышал, те хадисы, которые он от них не слышал, пропуская посредников. Ва кана мин айматиль худа. Он был имамом истинного пути. Вахаддаса анху маулаху Абу Раджа Сальман. От него передает хадис его мауля, это Абу Раджа, ва Яхья ибн Аби Каthир, ва Сабит аль-Бунани, ва Катада. То есть обычно Катада очень много передает от Абу Килаба. Ва Имран ибн Худейр, ва Аль-Мусан ибн Саид, ва Гайлан ибн Джарир, ва Маймун аль-Каннад, ва Аюб ас-Сихтаяни. От него очень много риваятов будет. Значит, Аюб будет передавать очень много различных фадаиль Абу Килаба. Халид аль-Хадза, ва Асим аль-Ахваль, ва Дауд ибн Аби Хинд, ва Хассан ибн Атия, ва Абу Амир аль-Хаззар, ва Амр ибн Маймун ибн Михран, ва Халкун сивахум и другие. Кали ибн Саад сказал, кана фикатан каthир аль-хадиси, ва кана дивануху бишшам. Ибн Саад говорит, что он был достоин доверия, передавал большое количество хадис, его диван был в Шаме. Диван — это обычно, где записаны войска правителя или амира какой-то местности, которые участвуют там в сражениях, им могут выплачиваться какая-то зарплата с трофеев и так далее. То есть его как дислокация, можно сказать, была в Шаме. Вакаля Али ибн Аби Хамаля кадима алейна Муслим ибн Ясар Димашка. Значит, Али ибн Аби Хамаля передает, что Муслим ибн Ясар прибыл в Дамаск, то есть в Шам. То есть в этот период ранних салиф, как бы центром научным была Медина и Ирак. Шам был менее известен в плане своих хадисов и научных достижений. Шам был больше местом сражений, джихада, сражений с византийцами, таким форпостом, значит, как бы в этой местности. А как бы научная элита была все-таки в большинстве своем либо в Медине, либо в Куфе. То есть в Куфе, в Басре, в Ираке, то бишь.
Соответственно, большинство ученых, которые мы читали все это время, они либо мединцы, либо жили в Медине, либо кто-то из Куфы, Басры были из Ирака. И поэтому, когда Муслим ибн Ясар прибыл в Дамаск, ему Али ибн Аби Хамаля сказал: «Я Аба Абдилля, лау алим Аллаху анна биль Ираки ман хуа афдалу минка ладжа'на бихи». Если бы Аллах знал, что в Ираке есть кто-то лучше, чем ты, мы бы пришли к тебе. Факаля, и он сказал, то есть мы бы пришли к нему, этому человеку, если бы кто-то, грубо говоря, если бы кто-то был более знающий, чем ты в Ираке, мы бы к нему пришли. Факаля кейфа лау раайтум Абдулла ибн Зейд аби Киляб аль-Джарми. Значит, что бы ты сказал, если бы вы увидели Абдулла ибн Зейда Абу Киляб аль-Джарми? Каля фама захабатил айяму валлаяли хатта кадим алейна Абу Килаба. И Али ибн Аби Хамаля говорит, не прошло, говорит, дней и ночи какое-то количество, когда к нам прибыл Абу Килаба. Его хотели назначить кадием в Басре, и он уехал, сделал хиджру, отправился в Шам. قال القاضي عبد الجبار ابن محمد الخولاني في التاريخ دارية مولد أبي قلابة بالبصرة وقادم الشام ونزل دارية وسكن بها عند ابن عمه بيهس ابن صهيب ابن عامل ибн Натиль. Значит, в книге Тарих Дария передается, что Абу Килаба родился в Басре, а затем прибыл в Шам и остановился у своего, сына своего дяди, то есть, получается, своего двоюродного брата остановился. Рава Ашхаб ан Малик каля мата ибн аль-Мусайиб или Мусайяб валь Касиму валям ятруку кутубан ва мата Абу Килаба фабалагани аннаху тарака химля баглин кутуба. Значит, имам Малик говорит, что Ибн аль-Мусайиб умер, и Касим умер, и они ничего из книг не оставили написанных. И до меня дошло, говорит Малик, когда Абу Килаба умер, то он оставил такое количество книг, которые можно было на мул погрузить. Что с этими книгами случилось, потом тоже здесь будет риваят об этом. Варава Аюб ан Муслим ибн Ясар каля, лаукана Абу Килаба бин аль-Аджами, лакана мубадан, яни кадил куда. То есть Аюб говорит от Муслим ибн Ясара, что если бы Абу Килаба был аджамом, они бы его называли кади худа, то есть это на фарси. То есть это обозначается, что у аджамов принято восхвалять чрезмерно ученых и знатных своих людей. Варава Хамад ибн Зейд ан Аби Хушейна сахиби Зияди قال ذكر أبو قلابة عند ابن السيرين فقال ذاك أخي حقا. Значит, Хамад ибн Зейд передает от Абу Хайшана, что тот сказал, что упомянули Абу Килаба рядом с Ибн Сирином, и он сказал, поистине это мой брат. قال ابن عون ذكر أيوب لمحمد حديث أبي قلابة فقال أبو قلابة إن شاء الله ثقة رجل صالح ولكن عمن ذكره أبو قلابة. Значит, Ибн Аун передает, что рядом с Аюб упомянул хадис Мухаммад ибн Сирину, в котором есть Абу Килаба. И Мухаммад ибн Сирин сказал, Абу Килаба, инша Аллах, фика, достойный доверия, праведный человек. Но от кого он передает? То есть от кого дальше, кто дальше в иснаде? Каля Хаммад сказал, Сами'ту Аюба закара Аба Килаба, факаля кана валлахи мин аль-фукахаи завил аль-баб. Инни ваджатту а'ляма ан-наси биль-када ашаддау минху фирара. Значит, Аюб Сихтаяни говорит, что, упомянув Абу Килаба, сказал, клянусь Аллахом, он из факихов глубочайшего понимания. И я нашел, говорит, что самый знающий человек в судействе сильнее всех убегает от него. Значит, «Уама адракту бихадаль миср а'ляма биль-када мин Аби Килаби». Я в этой местности, говорит, не видел людей, значит, более знающих в судействе, чем Абу Килаба. И он убежал от назначения на этот пост. Значит, Ибн Улейя передает, Аюб сказал, قال لما مات عبد الرحمن ابن أدين يعني قاضي البصرة زمن الشريح ذكر أبو قلابة للقضاء فهرب حتى أتى اليمامة. Значит, передается, что когда Кади Басры умер во время Шурейха, это Кади Шурейх, тоже известный Кади был, то Абу Килабу предложили как судью назначить его. И он убежал, то есть до Ямамы дошел, убежал. «Каля фалакейтуху», и я его встретил, значит, Аюб говорит, «Бада залика факульту лаху фидалик», я спросил его об этой причине, то есть почему ты убежал? «Факаля ма ваджатту масал аль-кади аль-алим илля масал раджулин вака фи бахрин фама асан ясбах хатта яграк».
И он говорит, я, говорит, считаю, что алим, который был назначен на судейство кадием, это человек как в океане, который там барахтается, но все равно утонет. Субханаллах. То есть если в наше время человека назначат муфтием каким-нибудь там, имамом, он маулид сделает, праздник будет там, его все поздравлять будут. А саляф убегали от этого. Они не хотели этих должностей. قال خالد الحذاء كان أبو قلابة إذا حدثنا بثلاثة أحاديث قال قد أكثرت. Значит, Халид Аль-Хадда, один из передатчиков, который передает хадисы от Абу Килаба, говорит, что если он нам рассказывал 3 хадиса, то уже говорил много. Это много, я вам много уже рассказал. То есть он не любил много хадисов передавать. У разных мухаддисов разный ада был, разный обычай был в плане передачи. Кто-то много передавал, кто-то по чуть-чуть передавал. قال أحمد ابن عبد الله بصري تابعي ثقة. То есть Ахмад ибн Абдилля говорит, что он был басрийцем, табиином, достойным доверия. كان يحمل على علي ولا يروي عنه شيئا. Так как он был из Ахлю Шам, и в Шаме остановился, возможно, чуть-чуть в нем был насыбизма, и он, говорит, от Али ничего не передавал. ولم يسمع من ثوبان شيئا. И ничего от Таубана не слышал. قال علي بن المديني أبو قلابة عربي من جارم مات بالشام وأدرك خلافة عمر بن عبد العزيز ثم توفي سنة 400. Значит, Али ибн аль-Мадини сказал, Абу Килаба, араб из Джарма, из племени Джарм, умер в Шаме и застал как бы правление Умар ибн Абдул-Азиза и умер в 104 году. قال أيوب السختياني رآني أبو قلابة وقد اشتريت تمرا رديئا فقال أما علمت أن الله قد نزع من كل رديء بركته. То есть Аюб говорит, что я увидел, как меня Абу Килаба увидел, как я покупаю как бы, испорченный финик, такой не очень хорошего качества. И он мне сказал, разве ты не знаешь, что Аллах устранил барака из каждой некачественной вещи, никчемной вещи Аллах удалил барака. Каля Абу Килаба сказал, лейса шейун атьяба минар рух, ва ман тузиа мин шейн иля антан. Значит, Абу Килаба говорит, что самая как бы благоухающая вещь – это душа, рух. И когда она от чего-то устраняется, она начинает гнить, источать плохой запах. Ан Аюб передает, ан Аби Килаба, Абу Килаба сказал, «Иза хаддаста раджуля биссуннати, факаля дa'на мин хати китаб Аллах, фа'алам аннаху дал». Он говорит, Аюб передает от Абу Килабы, и он говорит, что если ты рассказываешь человеку какой-то хадис, а он говорит, оставь хадис, давай расскажи нам Коран лучше, что в Коране сказано, знай, что это заблудший. Потому что хадис объясняет Коран. Культу ана. И имам Захаби говорит, я к этому добавлю. إذا رأيت المتكلم المبتدع يقول دعنا من الكتاب والأحاديث الأحاد وهات العقل فاعلم أنه أبو جهل. Он говорит, если ты заблудшего мутакаллима в наше время увидишь, который говорит, оставь хадисы ахад, оставь Коран, давай разум, то есть как бы как довод, знай, что это Абу Джахаль. وإذا رأيت السالك التوحيدي, если ты увидишь суфия, который подвержен взглядам вахдатуль вуджуд, якулю, который говорит, дa'на мин аль-накли ва мин аль-акл, ва хати ذаука валь ваджд, оставь акл, оставь накль, дай мне заук и ваджд, то есть как бы духовный опыт, вкушение, фа'алям аннаху иблис, знай, что это иблис, кад захара бисурати башар, который проявился в человеческом облике, ау кад халля фиги, или проявился, как бы растворился в этом человеке. Фаин джубунта минху фахруб, ва илля фасраху вабрук аля садрихи вакра али аяталь курси вахнукху. Если ты его боишься, то убегай от него. Если нет, повали его, значит, на землю, встань его на грудь, прочитай ему аятуль курси и задуши его, говорит имам Захаби. Такое у него было отношение к суфиям последователей школы вахдатуль вуджуд. Ваюрва передается ана Аба Килаба атиша ва хуа саимун факрам Аллаху ламма даа би ан аззаллатху сахаба ва амтарат аля джасадихи фадахабат аташу. Значит, передается, что Абу Килаба сильно мучился жаждой во время поста. И Аллах Та'аля ответил на его дуа, и его как бы охватило, или, значит, вокруг него появилось облако, и как бы излило дождь на его тело, и его, значит, вот эта жажда, которая его мучила, закончилась. قال سلمة بن واصل مات أبو قلابة رحمه الله بالشام فأوصى بكتبه لأيوب السختياني. Когда Абу Килаба умер в Шаме, он завещал все свои книги Аюбу Сихтаяни. فحملت إليه, эти книги ему принесли. وقال أيوب لما جاءتني الكتب أخبرت ابن السيرين.
Аюб Сихтаяни, когда пришли ему эти книги, рассказал об этом Ибн Сирину. Вахульту лягу, я сказал его, лягу ухаддису минха, могу ли я передавать отсюда хадисы? Каля наам, он сказал да. Тума каля, затем сказал, ля амурука, валя анхака, я тебе не повелеваю, не запрещаю. Здесь очень тонкий адаб, значит, на который стоит указать. Значит, Аюб Сихтаяни, его основным учителем был Ибн Сирин. Но он также учился у Абу Киляба. И Абу Киляба прислал ему книги, и поэтому, чтобы не показать плохой адаб к своему основному учителю, он у него спросил разрешение. Тот ему сказал да, но потом сказал, я тебе не повелеваю, не запрещаю. То есть, кто я такой, чтобы тебе запретить или повелевать, делай это, не делай. Ты сам это знаешь, ты сам это можешь понять. Здесь, конечно, очень тонкий адаб, что ученику стоит проявлять адаб к своему устазу, говорит, вот я вот такого учился, вот основному учителю советоваться, вот он то мне рассказал, рассказывать мне об этом или не рассказывать. Адаб у него спросить. Но учитель тоже не должен воспринимать своего учителя как свою собственность, значит, как своего раба, которому он говорит, это делай, то не делай. Он говорит, нет. То есть он ему может дать совет, но потом сказать, ты сам решай, тебе самому виднее. Это, конечно, тонкий адаб, машаллах, от этих великих саляф. وكذا أرخ موته شباب أبو عبيد وقال الواقدي سنة 4 أو 500. Как всегда, у тех, кто табиины рано, значит, старших табиинов, есть разногласия о дате их смерти. То есть есть версия, что это 106 год, есть версия, что это 104, 105. قال يحيى بن معين من سنة 6 أو 7 و100. Яхья ибн Маин говорит, что это 106 либо 107 год. Кто-то, то есть как бы есть разные, соответственно, версии о том, когда он умер. На этом мы закончим. Саллаллаху алейхи ва саллям Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.